Глаза, полные уверенности. Это отличительный признак контрактора. Того, кому дух ветра доверил контроль над всей атмосферой Земли. Ветер стигмы.走り出す感情暗闇をかける記憶が鍵を外したレストビーこのまま運命は水のように一人で動き始める憎しみこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。Вызываю Энрайха. Дух огня, дай мне свою силу. Исчезни, порождение тьмы. Вот и все. Извините, что заставила вас ждать. Хорошая работа, Аяна. Трудно было? Было до жути отвратительно, но легко. Отлично, пошли в караоке-бар, отметим успешное завершение дела, как всегда. Тебе определенно нравится караоке, Юкари. Про себя говори, Нанасе. Караоке это круто, но поскольку рядом море, почему бы не спуститься и не насладиться морским бризом? Ах, как хорошо звучит. Ладно, в таком случае караоке-бар подождет. Бриз. Ненавижу ветер! Возвращение ветра. Мы вас ждали, господин Иагами. Следуйте за мной. Ты же Казума? Это ты, Казума? Что ты здесь забыл? Ясно. Значит, ты второй медиум, нанятый для изгнания духов. Кто позволил тебе вернуться в Японию? Меня не изгоняли отсюда. Я сам по себе. Вы знакомы, господин Юки? Иагами, вымышленное имя. Это Канаги Казума, отбросок из клана Канаги. Как же давно это было?
Зачем ты вернулся? Собираешься вернуться в Каннаги? Никоим образом. А, это ради собственных интересов? Ладно, мне абсолютно все равно, кто ты до того, как злой дух, витающий в особняке, не изгнан. Замечу, что каждый объект в этой комнате стоит больше вашей зарплаты. Так что ничего не поцарапайте. Не стоит беспокоиться. С дороги, неудачник. Я покажу тебе силу искусства огня. Как мы любим выпендриваться, младший потомок нашего клана. Что ты сказал, ублюдок? Вот он, время действовать. Ты злой дух. Сдохни! Идиот. Это не злой дух. Это демон. Помогите, спасите меня! Я заплачу вдвойне! Твоя жизнь, оказывается, так мало стоит. В 10, нет, в 50 раз больше! До встречи! 100 раз! Договорились. Вот и все. Деньги перечислите в течение 3 дней. Да. Что ты делаешь? Я не знаю, что там между вами было, но так издеваться над усопшим. Он не умер. Эй, ты еще долго будешь притворяться? Это... Клан Каннаги — это клан магов огня, которые свободно контролируют огонь благодаря божественному благословению Духа Огня. Даже наши дальние родственники не умрут от такой мелочи. Казума, ты что, можешь контролировать ветер? Видишь ли, я исключение. Извините, Наносы, Юкари. Мне пора домой. Пока. Разве мы в чем-то провинились, задержав ее допоздна? Да не так уж сейчас и поздно. Дома у Аяны такой строгий порядок. Да, совсем не как у нас. Она старшая представительница клана Каннаги, клана с тысячелетней историей. Плохо дело, очень плохо. Я должна была быть дома еще 2 часа назад, если отец об этом узнает. Даже думать не хочу. Сестра. Извините, я не дурью маялась. Сестричка Аяна. Рен? Не пугай меня так. Что-то произошло. Брат вернулся. Брат? Да, мой брат. А разве у Рена есть брат? Как грубо, ты забыла. Ты же сражалась с ним на чемпионате Зайнрайха, помнишь? Зайнрайха? А, тот парень, что так легко мне проиграл после одного моего удара. Но разве мы действительно сражались? Какая же ты жестокая сестра. Ясно. Значит, с Казумой все в порядке. Юки Шинджи, твои ошибки оставляют несмываемые пятна на доблести нашего клана. С этого момента строго соблюдай дисциплину и не прогуливай тренировки. Да. Я глубоко сожалею, глава Генма. Подними голову. Ты не обязан так унижаться.
Папа, Генма, вы здесь? Какая же ты шумная, Аяна. Разве Казума маг ветра? Давно уже ходили слухи об этом. И похоже, что они оправдались. Канаги Казума — это тот, что сбежал от нас 4 года назад и сменил имя на Ягами Казума. Не могу поверить. Из клана Канаги не откуда-то еще становится магом ветра, даже будучи из главной семьи. Мне стыдно до глубины души. Он был жалок. Если бы он не родился в доме Канаги, ему бы нечего было стыдиться. Но он не показывал никаких признаков владения огнем. Канаги — это клан магов огня, которые получили благословение от духа огня. Здесь нету места слабакам. Отец, Казуму больше ничего не связывает с Канаги. У меня только один сын, Рен. Папа, да будет так. Казума восстановил свою репутацию и вернулся как маг огня. Брат вернется в Канаги. Какой отвратительный ветер. Извини. Казума! Это же Казума, верно? Давай забудем о прошлом. Я искренне раскаиваюсь. Прошу, пощади. Казано Стигма переводил Сергей Макаров, озвучивал Мистер Кс. И это потомок лучших магов Канаги, стыдоба. Нам не нужны слабаки, сгинь с глаз долой. Я думал, что это уже позади. Ну что там, Хиоми? Судя по трупу, без сомнения, это дело рук мага ветра, сила которого превосходит нашу силу, силу Фугашу. Похоже на то. Юки Шинджи, Огами Масато, Огами Такеши, даже имея в виду, что он принадлежит семье ветви, трудно подумать, что они так легко смогли убить члена клана Канаги. Огорчает еще то, что магов огня клана Канаги победил неполноценный маг ветра. Извините, Хёухэй, я сказал лишнее. Все в порядке. Фугашу уже столько поколений служит клану Канаги. Кто осмелился бросить вызов клану Канаги? Это Казума. Без сомнения, это дело рук Казумы. Да, виновника дамаг ветра, которые искали зубы на Канаги. Раз это так, трудно подозревать кого-нибудь другого. Мотивом могла послужить месть за исключением из клана. Он сам в этом виноват. Сила для Канаги — это все. Это его вина, что он такой беспомощный. Меня это не волнует. Этот Казума, братья мои, я отомщу за смерть Шинджи, чего бы мне это ни стоило. Все говорят, что это дело рук Казумы. Казума обрел власть над ветром и начал мстить Канаги. Если это и вправду дело рук Казумы, он заплатит за это своей жизнью. Мы убьем его, отец. Аяна,
Почему ты все решаешь силой? Пойми же меня, наконец, и воздержись от необдуманных поступков. Но если мы собираемся сделать это чем быстрее, тем лучше. Нет необходимости действовать немедленно, поскольку нет ни единой зацепки. Жди следующих указаний. Я понимаю. Непослушная девчонка. За мной кто-то следит. Это не то, что я почувствовал в отеле Акигато. Эта сила уже совсем не та, что была там. Что же тогда это было? Вы обнаружили Казуму? Да. Как и ожидалось от Фугашу, впечатляющее умение разведки. Я хотел бы встретиться и поговорить с ним сегодня ночью. Это если он согласится на мирный разговор. Если нет, то мне не составит труда притащить его сюда силой. Очень хорошо. Выбор оставлю за вами. Тогда, Юки Шинго, Огами Такея, я доверяю вам это дело. Шинго, Такея, держите это в секрете от отца, ладно? Я рассчитываю на вас. Это довольно проблематично. Если он узнает, все мы получим по шее. Не беспокойтесь, не беспокойтесь. Вы оба лучшие мастера искусств из родственных нам семей, поэтому отец больше доверяет вам, нежели мне. Так что он никогда не узнает. Как бы там ни было, нам наверняка выпадет редкая возможность увидеть, как дерется Аяна. Разве? Да, это так. Верно, Шинго? Извини, что говорю это, но Аяна там не сможет показать свои способности. А я сам забью этого ублюдка Казуму до смерти. Вы не можете убить его. Как минимум, он должен быть в состоянии говорить. Тогда я испепелю его руки и ноги. Меньше груза будет на наши плечи, когда будем его нести. Ясно? Ну, как бы там ни было... Аяна, если наши сведения верны, он должен быть недалеко отсюда. Хорошо. Что это? Аяна. Куда делась Аяна? Вот он. Казума! Сволочь! Как ты посмел обойтись так с моим братом, Шинджи? Давненько не виделись, Казума. Лучшие маги из побочных семей. Ты ведь знаешь, зачем мы здесь? Да нет, не имею понятия. Прошлой ночью 3 мага из клана Канаги были убиты. Ну и... убийца, маг ветра. Ветер? Как глупо. Вызываю Энрайха! Это был не я. Разговор окончен. В таком случае ты пойдешь с нами на встречу с главой клана. Я больше не член клана Канаги. Если ему что-то нужно, пусть сам придет. Так ему и скажите. Как я и думал, на хвосте у меня сидели Фугашу. Даем тебе последний шанс. Давай по-хорошему, Казума. До свидания. Только зря стараетесь. Сдохнем! Что это было? Просто небольшой трюк. Даже будучи магами клана Канаги, вы можете противостоять только жару пламени, но вы беззащитны против столкновения с ударной волной. Что-то прокралось сзади меня. Ветер. Что это было? Богиня Духа Ветра. Что ты задумала? Это нарушение договора.
Ну что там на этот раз? Энрайха. Аяна. Это Аяна. Казума. Казума! Подожди минутку. Это недоразумение. Это сделал не я. Я не прощу тебя! Да выслушай же меня. Прошло 4 года, и ты так выросла. Не недооценивай меня, неудачник! За кого ты меня принимаешь? Я знаю. Ты чемпион по владению Энрайха, а также одна из глав клана. Говорю тебе, это был не я. Ты хочешь, чтобы я тебе поверила при таких обстоятельствах? Это твой выбор, верить мне или нет. Но в таком случае кто сыграл роль палача? Маг Ветра, но не я, а кто-то другой. Остальное узнай сама. Но знаешь ли, если следующая глава клана останется такой, какая она сейчас, будущее клана будет мрачным. Кто бы говорил? Ты мне не указываешь, а самому не стыдно быть магом Ветра, родившись в Канаге? Не совсем. Извини, что придется прервать тебя в момент такого вдохновения духом битвы, но я поиграю с тобой в другой раз, Аяна. Я не прощу! Я не прощу тебя! Казума! Казума! Значит, пришло время кровопролитной войны с кланом Канаги. Это нехорошо, но... Меня раздражает быть марионеткой того, кто вечно остается в тени. Ну что же, ничего не поделать. Почему? Почему все так обернулось? Во всем виноват Казума. Так почему я должна сидеть под домашним арестом? Глава Генма покажет своему блудному сыну подавляющую силу Канаги, противостоять которой не в силах ничто. Он что, собирается пойти на такое безумие ради мести клану Канаги? В следующей серии «Ветер стигмы». Разногласия в прошлом. Не недооценивайте чемпионку по Энрайха. Казума Стигма переводил Сергей Макаров, озвучивал Мистер X, 3W Аниме Реактор.ру.